Девчонки, меня зовут Алина, мне 35 лет. Расскажу немножко о себе, кто меня знает. Я, может и не знает. Я также сама отбывала срок наказания два раза. Э -э, последний раз в Полтавской колонии была. сидела вот, на наркотики. Э -э, со своих 35 лет я 20 лет употребляла наркотики. Тоже была в большой зависимости потеряла и здоровье, и все потеряла в своей жизни. Ну, ничего хорошего, ни детей, ни мужа, ни семьи, ничего нет. Просто наркотики и срок. Во втором, вторым сроком, когда меня посадили на 6 лет... я ты гучнейшая, там не чувствую тебя. Гучнейшая, гучнейшая. Вторым сроком, когда я сидела в Полтаве, тоже стала на программу метадоновую, потребляла. Yeah. Там, ну, для меня, это было уже последнее стадия, как говорится. В один прекрасный момент я так села, подумала, ну, что будет дальше в моей жизни. Зачем я вообще тогда села в тюрьму? Ну, как бы... Там я в господа, когда приехала э, команда Вити Сюки. Не знаю, я ходила на служение, там ходила, приходила, ну как бы ну ходила, ходила, приходила. А когда приехала именно конкретно вот эта команда, те, которые вот именно Витя, именно Таня, командир он, он старший брат, у меня открылись глаза. Вот он рассказывал действительно, как, как, у меня было, как в каждой жизни, кто был употреблял наркотик, я увидела себя, вот эти под метадоном вот эти все акробатики, вот эти взад вперед О, Видела себя, ну и что дальше? Что может быть дальше в жизни? Я попробовала все, весь наркотик, обман, воровство, гульки, э, ну короче все попробовала А действительно, а что не попробовать, не побыть, ну, жить в Господе? Что я потеряю? они ничего не потеряю Ну, приняла решение, попробую Девочки, мне так настолько это понравилось меня Господь в колонии. Можно сказать, взял за руку и вывел с этой программы методоновой. некоторые видели. Слава Богу, открыл Бог мне глаза на этот грех, когда я была обманута сатаной, что я была такая самая классная, самая крутая. Я под наркотиком ничего не боюсь, никого не боюсь. Что хочу, то и делаю. Но реально Господь не открыл уши, глаза, я освободилась от наркотиков в колонии. Потом приехала на адаптацию к Вите церковь. Меня приняли как родного человека. Это семья. Эта семья любит меня, любит всех, кто находится на адаптации больше, чем Мои родные, мама или папа, мне до сих пор они живы. Я вообще сама смотрю, Ну, живы, да, да. Ну, как бы. вот. Эти люди настолько уделяют внимание, э, тоже, которых тоже Господь поменял. Э, так же самое, как и меня, которые отбывали наказания, которые употребляли наркотик, которые сейчас уделяют нам время, чтобы мы которые обмануты сатаной, уверовали в Господа, потому что Бог отдал своего Сына для того, чтобы мы уверовали в Господа и имели жизнь вечную. После этой жизни будет еще жизнь. И там, где мы будем находиться, это будет зависеть от нас. Например, я не хочу служить дальше сатане, обманутой быть. Мне это не надо. Сейчас я здесь перед вами стою. Это просто чудо. Господня, я не приехала сюда на воронке. <связывая> <связывая> Слава Богу, а приехала верующая и свидетельствую о том, что Бог может изменить настолько жизнь. Вот просто надо <связывая> принять для себя четкое, твердое решение. Вот я приняла в колонии, я хочу быть Господом. Я хочу быть, я хочу быть другой. Я не хочу уже употреблять или вообще обманывать. Реально моя жизнь поменялась. Я очень, меня Бог очень легко освободил от наркотика, от курения. 25 лет я прокурила и думала, как можно не курить, как можно вообще просить курить, я не понимаю. Ну, реально, вот так вот Бог как будто бы мне стер память. Я не знаю, может, мне, конечно, не для каждого было легко освободиться от курения, но Бог мне... действительно это с такой легкостью я все сделала. Слава ему и хвала за все, что для нас сделали. Тихо. Спокойно. Я хочу вам рассказать одну историю. Мы были на семинаре летом. Там верующие все, наша команда ездила, там разные пастыря, разных церквей, церкви Христовой. Там приезжал американец, он была проповедь такая, мне очень понравилась. Хочу с вами поделиться. Там рассказывалось о, о, о первом году нашей эры, когда уже был Иисус. Э, в то время были рабины. Э, Рабин, Рабин ⁇ это учитель. Рабин. Рабин, разные. Рабин. Рабин, Рабин а, учитель, да. да. Вот, и мне больше всего запомнилось то, что, знаете, я поменяла свою жизнь. Я сейчас живу среди... Э, верующих людей, Витя наш старший брат, который всегда с нами, учитель наш. В то время были дороги плохие, и ученики были у этих раввинов, они их там какое-то время обучали, обучали, чтобы они в дальнейшем тоже уже могли дальше быть учителями. И настолько эти ученики были рядом со своими учителями, что они ложились с ними, спали с ними, ходили э, по дороге, и когда ученик ходил возле своего ученика, ой, ученик, учитель ходил возле своего ученика, э, даже вот настолько это надо было быть близко с этим учителем, что даже, знаете, когда ветер подует. Чтобы эта пыль не улетела никуда, а эта пыль учительская, а села прямо на ученика. Вот настолько, знаете, я сейчас э, хожу рядом со своими наставниками, с Ларисой, с Витей, вот Ксюшка, это наши, вот, слава Богу, Богу, слава за них, хожу рядышком с ними, и мне даже ни капельки не хочется вообще вернуться в прошлую жизнь. Поэтому, знаете, что я вам хочу посоветовать? Принимайте решение, принимайте решение, менять свою жизнь. Потому что Бог нам дает шанс. Вот он, кто нуждается во враче, естественно, больной. Вот так и я нуждалась в спасении, чтобы поменять свою жизнь. Не зря Бог нас поселил э -э, в колонию для того, чтобы мы услышали о Господе. Потому что только здесь мы можем остановиться. Там времени на свободе не было: за этой суетой, за наркотиком, за, ну, за всем, там, за пьянкой, у кого зачем, за воровством, кто чем занимался, не было времени. А здесь Сейчас есть время услышать о Господе, принять действительно решение. Может, кому-то надо в реп центр поехать, кому-то надо в тазу поехать. Но здесь принимайте решение быть с Господом. И вы ни капельки не, не пожалеете и не ошибетесь. Это мой вам совет, девочки. Я про, прошла это сама и хочу, чтобы вы тоже спаслись, открыли, чтобы открыли свои глаза и уши что есть Господь. И Он реально может поменять вашу жизнь. Только надо захотеть этого. Надо захотеть и искренне обратиться к Господу, чтобы Он услышал вас. Он услышит вас даже, когда вы будете просто про себя говорить. Не вслух, не обязательно вслух. Просто откройте свое сердце для Господа. Аминь. И хотела привет передать, уже забыла. Передаю привет от Анны Марии, а -а -а. от шоколадки. У нас все хорошо. Она устроилась, она ездит подрабатывать э в клининг. У нас Ксюшечка, наш директор клининговой компании. Вот. Мне все хорошо. Она растет, укрепляется. Передавала всем привет. Огромный. Да. Так что мы тоже, э девочки, мы вас ждем. Может, кто-то в другую поедет, я не знаю. Но мы хотим действительно, мы приезжаем сюда для того, чтобы вас, спас, вас спасти, чтобы Господь вас спас. спас. Поэтому поверьте, Господь может поменять все кардинально. И вас спасти, и ваши семьи. Когда вы веруете в Господа, да, вот сейчас девчонки, те, которые на адаптации находятся, э, ну, ух, у меня правда нет, ничего нет, а у девчат есть. Детки, есть родители. Детки у них находятся в приемных, в приемных семьях, и Господь настолько меняет вот, э, те, где они, там, где они находятся, потихонечку, потихонечку уже там кто-то на связь вышел, кто-то поговорил уже со своими детьми. Это настолько такая радость, когда ты в своей жизни сделал столько плохого, твои дети даже не хотят тебя слышать, вообще просто не хотят слышать. Но... Мы молимся, и Господь слышит наши молитвы. И детки уже разговаривают, мама, там, знаете, ну, так это классно, вообще приятно слышать, когда действительно, ты видишь, это Господь вмешивается в твою жизнь. Ну, вообще, просто меняет жизнь кардинально. За это все только одному Господу слава. Да.